первый раз. В принципе, тяжело, но, но, очень красиво. Тем, кто приехал, я думаю, что у них впечатление вообще огромное. Для многих это фактически шанс увидеть Крым, который они бы никогда в жизни не увидели. Идем, очень все красиво. Блин, так очень понравилось. Неописуемые ощущения, я так посмотрели очень много. Классно. Природа здесь просто обалденная. Получаешь кучу удовольствия. Просто от того, что ты идешь, и все красиво. представитель торговой марки Мила э, на Украине – это экспериментальный центр расхождения в городе Днепропетровск. добыть поставить отметку компостера и вернуть эту карточку с тремя отметками компостера э, в обмен на карту которую контрольную карту которая будет у вас дальше на этапе на море как видите все хорошо поэтому будем надеяться что вот этап у нас удастся. плавать я просто обожаю это все круто вода ну теплая это приятно гораздо, скажем так, более приключенческий марафон. Мы приезжаем не только побороться, а получить удовольствие. В Украине две-три гонки, которые в класс есть, и все. А так, ну вот и, и крымская гонка. Это хорошо, что у нас класс, потому что от велосипеда тоже надо отдыхать.

Ждем следующих приключений. Я больше всего запомнился не свой этап, а велосипедный этап, когда вся все велобанда накачивала своими маленькими насосами вот эти камеры и вместе с велосипедами на них переправлялась. Озеро, конечно, ночью с, коря... с корягами, торчащими из дна, это вообще класс. Такое свеженькое такое ощущение. В случае можно передать привет. Привет! Насчет испытаний технических этапов, пожалуй, не становится Интереснее совершенствуется, пожалуй, что организаторы. Все, что судьи заказали как обязательное снаряжение, обязательно использовалось. Вы не столько всяких прикольных этапов придумали. Больше всего запомнился этап э, стрельба из лука, вот и разгад... разгадывание квеста в случае промаха. Эльк трасса этого года отличается от эльк трассы прошлого года именно более ну, простотой, и поэтому она была более доступна для менее подготовленных спортсменов. Организаторы пошли немножко на упрощение для того, чтобы больше людей

тем людям, которые ставили трассу, хорошую трассу. Очень красивые места. Поэтому любовались, получали удовольствие по полной программе. очень понравилось прыгать маятник и доставать. <соцентричная> маятник тоже очень понравился. Как <соцентричная> такая развлекуха. Ложками, ручками так махала. На бумажечку сорвала. I that's <laughs> টটটট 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 То есть, ориентирование, конечно, очень важно. Потому что здесь ориентироваться сложно. Очень сложно. Ориентирования проблем у нас в принципе не было. Всегда выходили на КП. Не хватало физики. Пожалуй, этот марафон был самый тяжелый из всех крымских, в которых мы участвовали. Потому что такая жара и такой трекинг еще не попадался нигде. разрешили гонять в новом свете и на, на сокол залезть. Блин, на кушкая заходили на чертов палец всех порадовала гора сокол я думаю ни одна команда не скажет они плохо